Всем привет! Ремонт пылесоса обычного Samsung. Проблема такая. Кнопка и регулятор оборотов. короче, скорее всего, регулятор перегорел. Короче, раздобали. Из -за нужных запчастей не найду, сам цей потенциометр, резистор переменный, то сделаю напрямую через кнопку, чтобы максимально было. Десь на середине он максимум почти тянет. Ну, попробуем что-то сделать. Вот у нас кнопка и сам регулятор. Там обрыв дорожка. Очень. Дуже плавно робится. <совы> По-моему, если я не ошибаюсь, крест, что управляет двигуном. Сейчас поднимемся, что тут внутри. Ну, на внутри плат открутим, поднимемся. Так, вот наша платка. Это у нас тут вход сети, выход на двигун, включатель и ось треножка регулятор, это тиристор, что управляет двигателем, конденсатор, резисторы, вас конденсатор, тут даже еще и ради деталей не хватает. То есть, если у нас из строя вышел тиристор, но ну, я думаю, сомневаюсь, рокировку уже вы Ну, такого регулятора мы имеем, на килоомы. сопротивление переменное. 322 короче можно вот тут Перемычку поставить. Перемычку поставить, а тут в дырочку прорезать. Потому что на катоде Леонуде... Ноги... DTD питание от конденсатора и переменного резистора. Короче, сейчас поставим, поставим попробуем, что получится, чини. Короче, я сделал тут промычку, а чтобы не, так сказать, не противовало цей, так сказать, диммер, на 1 кВт, на полтора. Я отпаял одну ножку конденсатора, что для питания для регулировки самого этого тиристера, как чи его там называется. Сейчас поставим, проверим. Так, вмыкаем. Мы сделали перемычку, отпаяли конденсатор, что для питания на управление оборотами двигателя этого пылесоса но ну, владелец сказал бы сделать хотя бы небольшой пробыв на максимум. И все. Без регулировки. Все. Прочую. Всем пока. До следующего видео.